Петровской к вам пришла. Было это давным-предавно. Жил хозяин один со своей хозяйкой у самого синего озера. Они жили не в ветхой землянке, в новостройке со всеми удобствами. На досуге хозяин ловил в озере рыбку. Раз в озеро небо закинул, пришел лев за той рыбкой. С непростой рыбкой, золотою, как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечьим. Отпусти ты, добрый молодец, меня приятно. Дорогой, за себя отдам я выкуп. Откуплюсь, чем только пожелаешь. Удивился герой наш, но не струсил. Он рыбачил 13 лет, как женился, и не слыхивал, что рыба говорила. Дам я хором тебе, золотыми палатами, на морских берегах, да в туземье. Нет, дворец есть у меня. Пусть не золотом светится, но своими руками уют создается и теплится. Может, хочешь машину, феррари шикарную? Нет, не грубые металлы мы счастливы. Есть дороги, что в детство уводят заветные. Предков чтим мы своих, так места заповедные. И туда не машины везут иностранные. Сердце мчит нас туда, сквозь года, расстояние. Ничего от тебя мне, рыбешка, не надо. Ведь за деньги не купишь простые семейные радости. Звучит звон монет, детский смех рассыпается. Кажется, жемчугом моя жена раскрасавица. Кстати, вот и они, познакомься, семья моя. Сердце – мамочка, а душа в нашем доме – любимые деточки. Наша семья крепкая и дружная, и спор, кто глава в семье, у него не возникает, потому что... Наш папа, конечно, в семье самый главный, главный мастер, главный организатор всех игр и самый главный рыбак. Мама наша главная хозяйка, главный воспитатель и главный учитель. Мама дарит нам всю свою любовь и все свое время. Мама наша и профессионал. Ее труд отмечен дипломом Министерства сельского хозяйства и продовольствия в 2011 году. Настя – главная певица, главная мамина помощница. Настя умеет петь, рисовать, танцевать. Активно участвует в общественной жизни. А еще она у нас отличница в учебе. Награды у нее не только за творческие дела, но и за высокие достижения в учебе. Костя – главный весельчак, главный папин-помощник. Костя также творческий человек, участвует в концертах и спектаклях, имеет высокие достижения в учебе.
Ярослава – это главные любимцы. Девочки любят петь и танцевать. И это у них уже хорошо получается. И все же самое главное для нашей семьи – это любовь. Поцелуй меня, поддержай, ты успокоя, и от зависти злости тебя укроет. Нет дружбы, нет радости и горе, счастье и печаль разделю землёю. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за всё. Мама, я прошу, ты слышишь, мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне твоя любовь награда. Прости, только не грусти, пусть ребенок младший, ты за всё прости. Свет в огне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло. Папочка наш милый, как с тобой светло. Что же, семья твоя крепкая. Но неужто желания нет у тебя сокровенного? Есть, пожалуй, одно, и особенно важное. Пусть все семьи на этой земле будут счастливы, и богатство в семье не в деньгах исчисляется, в настоящей семье 7 раз я проявляется. Ну послушай, нас же 6. Значит, сказка еще не кончается.